Еще раз здравствуйте, дорогие друзья. Мы продолжаем наши лекции по финансовой грамотности. Наша лекция будет посвящена вопросам вкладов и ответу на вопрос, какой вклад открыть и как лучше это сделать. Вклады – это денежные средства, размещаемые физическими лицами в целях хранения и получения дохода. И вклады – это формат и источник получения пассивного дохода, о котором мы с вами говорили в предыдущей теме по семейному бюджету. В части вкладов, конечно, очень важно знать, какие у нас есть права и с какими рисками мы можем сталкиваться при размещении средств на вклады. Некоторые понятия. В пункте 1 статьи 834 Гражданского кодекса дается определение банковского вклада и депозита. То есть по договору банковского вклада депозита одна сторона, банк, принявшая поступившую с другой стороны вкладчика или поступившую для нее денежную сумму вклад, обязуется возвратить сумму вклада и выплатить проценты на нее на условиях и в порядке, предусмотренных договором. То есть Гражданский кодекс обращает наше внимание, что вклады мы открываем в банках, и по истечении определенного периода времени нам должна быть возвращена сумма вклада и выплачены проценты по вкладам. То есть вклады принимаются только банками, имеющими при этом такое право в соответствии с лицензией Банка России и участвующими в системе обязательного страхования вкладов и состоящими на учете в агентстве по страхованию вкладов. То есть этим самым мы говорим о том, что вкладчики в нашей стране достаточно защищены и в своих правах относительно вложений и сбережений. Действует федеральный закон номер 177 ФЗ о страховании вкладов в банках Российской Федерации. На вклады, согласно определению, которое нам дано в Гражданском кодексе, банки начисляют проценты. И непосредственно в договоре банковского вклада содержатся условия о размере процентной ставки по вкладу. При отсутствии такого условия банк выплачивает вкладчику проценты в размере ключевой ставки Банка России, действовавшей в соответствующий период. Эта норма закреплена в Гражданском кодексе и в 395-1 законе Российской Федерации. Согласно статье 834 Гражданского кодекса, вклады могут быть вкладами до востребования, а также это могут быть срочные вклады. Кроме того, когда обращаемся в банк, мы можем увидеть различные виды вкладов, такие как, например, рублевые, валютные вклады, например, в долларах или евро, мультивалютные вклады. Это могут быть обезличенные металлические счета, и, кроме того, вклады могут быть пополняемые или непополняемые. Мы выбираем, конечно, с вами тот вклад, который для нас, с нашей точки зрения, оптимален, тот вариант вложения денежных средств, который, конечно же, сопровождается для нас наименьшим риском потери наших сбережений. Обращаем внимание на то, что договор банковского вклада – это обязательное условие вклада, и когда мы открываем вклад, всегда параллельно в банке открывается счет. Договор должен быть заключен в письменной форме. Основные условия банковского вклада, такие как сумма, срок, проценты, порядок снятия денежных средств со счета и его пополнения, обязательно должны быть прописаны в договоре банковского вклада. Возвращаясь к процентам, мы говорим о том, что проценты, которые начисляются на остатки по вкладам, могут быть простыми и могут быть сложными. Простые проценты – это ситуация без капитализации, без капитализации на внесенную сумму, и, кроме того, простые проценты рассчитываются только один раз. Если мы говорим о сложных процентах, то это проценты с капитализацией, когда проценты прибавляются к основной сумме вклада, и на них также начисляются проценты. Конечно же, доходность по вкладам, если на них начисляется сложный процент, она несколько выше. Очень часто возникает вопрос о том, может ли банк уменьшить проценты по вкладу в одностороннем порядке. Ситуация и анализ нормативно-правовой базы показывает, что по вопросу о праве банка снижать процентную ставку по вкладу, например, в частности, до востребования, существует две позиции судов. Одна позиция – условия договора банковского вклада, заключенного с гражданином, о праве банка снижать процентную ставку по вкладу до востребования не противоречит действующему законодательству. А вторая позиция – условия договора банковского вклада, заключенного с гражданином, о праве банка снижать процентную ставку по вкладу до востребования ущемляет права потребителя.
По срочным договорам банковского вклада, заключенным с гражданинами после 1996 года, банки не вправе уменьшать размер процентов даже в тех случаях, когда условие об одностороннем уменьшении банком размера процентов включено в договор банка с гражданином-вкладчиком. Такое условие является ничтожным на основании статей Гражданского кодекса Российской Федерации. Если мы планируем открыть в банке вклад, как мы должны поступить? Мы, конечно же, прежде всего должны определиться с условиями открытия вклада и выбрать тот банк, относительно которого условия банковского вклада оптимальны. Каким образом мы выбираем банк? Конечно, мы выбираем тот банк, который имеет соответствующую лицензию и включен в реестр агентства по страхованию вкладов. Далее мы выбираем оптимальные для нас сроки вложения вкладов, исходя из тех финансовых целей, исходя из тех наших идей, которые мы себе ставим на определенный период. И далее мы выбираем, определяем наиболее выгодные для нас проценты по вкладам. И мы, кроме того, конечно, должны обратить внимание, как мы можем забрать свои сбережения, с какими потерями в случае, например, досрочного расторжения вклада. То есть здесь важно понимать, насколько вы можете вывести ваши деньги во вклад, в какой период они вам срочно понадобятся. Конечно, ставки по долгосрочным вкладам они более высокие, чем по краткосрочным, но нужно понимать ваши текущие потребности на период около года, хотя бы как минимум. Далее мы обращаемся в отделение банка с необходимыми документами. Далее мы вносим средства во вклад и своевременно снимаем вклад по завершению срока или продлению. То есть здесь тоже очень важный момент. То есть мы должны контролировать, когда у нас завершается срок вклада. Конечно, есть вклады с автоматическим продлением на тех же условиях, однако ситуация может быть разная. Например, проценты на рынке могут повыситься, и тогда нам просто невыгодно продлевать наш договор вклада на предыдущих условиях. Кроме того, продление может быть на условия вклада до востребования, где низкая процентная ставка, это тоже совершенно невыгодно, и забывать про свои деньги нельзя, и как только у нас срок вклада завершен, мы должны его изъять, или либо продлить, либо перевести, либо открыть другой вклад. Как мы уже сказали в самом начале нашей лекции, у нас вклады и вкладчики защищены в системе обязательного страхования вкладов в соответствии со 177-м федеральным законом о страховании вкладов в банках Российской Федерации. Этот федеральный закон определяет основные принципы системы страхования вкладов, то есть обязательность участия банков в системе страхования вкладов, сокращение рисков наступления неблагоприятных последствий для вкладчиков в случае неисполнения банками своих обязательств, прозрачность деятельности системы страхования вкладов, накопительный характер формирования фонда обязательного страхования вкладов за счет регулярных страховых взносов банков участников системы страхования вкладов. Какие вклады застрахованы? Это тот важный вопрос, на который мы должны дать ответ. В соответствии с федеральным законом 177 ФЗ подлежат страхованию вклады, в том числе вклады, удостоверенные сберегательными сертификатами, в порядке, размерах и на условиях, которые установлены главой 2 данного федерального закона, за исключением денежных средств, указанных в части 2 данной статьи. То есть все за исключением определенных видов. То есть что не подлежит страхованию? Размещенные на банковских счетах во вкладах адвокатов, нотариусах и иных лиц, если такие банковские счета, вклады открыты для осуществления предусмотренной федеральным законом профессиональной деятельности, размещенные в банковские вклады, внесение которых удостоверено депозитными сертификатами, переданные банкам в доверительное управление, размещенные во вклады в находящихся за пределами территории Российской Федерации филиалах банках Российской Федерации, являющиеся электронными денежными средствами, размещенные на номинальных счетах, за исключением отдельных номинальных счетов, которые открываются опекунам или попечителями, бенефициарами, по которым являются подопечные, залоговых счетах и счетах эскроу, если иное не установлено настоящим федеральным законом, размещенные в субординированные депозиты, размещенные юридическими лицами или в их пользу, за исключением денежных средств, размещенных малыми предприятиями или в их пользу. То есть в целом, конечно, если мы открываем простой обычный вклад, конечно же, он подлежит страхованию в системе обязательного страхования. И в каких случаях у нас нам оказывает помощь вот эта система обязательного страхования вкладов?
в случае отзыва или аннулирования у банка лицензии Банка России на осуществление банковских операций и введение Банком России в соответствии с законодательством Российской Федерации моратория на удовлетворение требований кредиторов банка. То есть, если, например, у банка отозвана лицензия, то автоматически начинает работать федеральный закон о страховании вклада. И в данном случае мы, как вкладчики, конечно же, должны с нашими документами, с необходимыми заявлениями по форме, доказательной базой, связанной с документацией, которая у нас есть по вкладу, непосредственно обратиться в агентство с требованием о выплате возмещения по вкладам вкладчикам, наследникам, правопреемникам и их представителям. То есть в данном случае система у нас, можно сказать, работает достаточно эффективно, и никаких проблем в данном случае никогда не возникало. Однако мы обращаем внимание на следующее, что возмещение по вкладам в банке, в отношении которого наступил страховой случай, выплачивается вкладчику в размере 100% суммы вклада в банке, но не более 1 миллиона 400 тысяч рублей. То есть здесь у нас есть верхний предел. Если у нас вклады в данном банке на 5 миллионов, то, к сожалению, у нас страховка распространяется только на сумму в части 1 400 000 рублей. Если вкладчик имеет несколько вкладов в одном банке, возмещение выплачивается по каждому из вкладов пропорционально их размерам, но не более в совокупности 1 400 000 рублей. Если страховой случай наступил в отношении нескольких банков, в которых вкладчик имеет вклады, размер страхового возмещения исчисляется в отношении каждого банка отдельно. То есть здесь можно уже сказать, что если у нас есть хорошие заработки, то, конечно, нужно хранить деньги в разных банках в пределах 1 400 000 рублей для того, чтобы обеспечить их максимальную защиту. Размер возмещения по вкладам рассчитывается, исходя из размера остатка денежных средств по вкладам вкладчика в банке на конец дня наступления страхового случая. Следует также сейчас сказать о том, каким образом осуществляется система налогообложения налогом на доходы физических лиц, доходов от размещения средств в банках. До 1 января 2021 года у нас был один порядок налогообложения НДФЛ процентного дохода по вкладам, остаткам на счетах, полученного до 1 января 2021 года. И с 1 января 2021 года мы видим в налоговом кодексе измененный порядок налогообложения НДФЛ процентного дохода по вкладам, остаткам на счетах, полученного с 1 января. И об этом мы поговорим в отдельной лекции относительно налогообложения НДФЛ, доходов от размещения средств в банках. На этом все. Наша лекция подготовлена с использованием материалов Университета Банка России и справочно-правовой системы «Консультант Плюс». Спасибо.